Привет. Недавно мне задали вопрос, как облегчить соблюдение кето-диеты и интервального голодания? Есть ли какие-то советы? Я задал ответный вопрос. С какими проблемами вы сталкиваетесь? Что вам мешает? И теперь я рассмотрю каждый барьер один за другим. Но если у вас трудности, задайте себе главный вопрос. Что вызывает трудности у меня? Определите проблему. Для каждой проблемы есть решение. Я расскажу о самых распространенных. Думаю, главное — результат. Вы уже пробовали многие программы, которые не сработали. И вот еще одна. И вы думаете, что, вероятно, и это не сработает. Но я хочу представить вам новый принцип. И принцип этот заключается в следующем. Здоровье ради похудения, а не похудение ради здоровья. Сосредоточьтесь на том, чтобы стать здоровым. Забудьте о весе. Вот увидите, с восстановлением здоровья вес будет уходить. Очень действенный принцип. Сосредоточитесь на весе, заведомо обречете себя на провал. Ведь похудение — это побочный эффект оздоровления, особенно здоровое похудение. Что вам мешает? Хлеб? Есть много альтернативных рецептов хлеба, который можно есть. Это не проблема. Голод. Голод на кето исчезнет сам по себе. Инсулин снизится, и вы будете сжигать собственный жир. Голод исчезнет. Это займет около 3-7 дней. Но после этого больше никакого голода, никакой тяги к еде. И это здорово облегчит соблюдение диеты. График питания. Возможно, вы едите в определенное время вместе с семьей, и теперь это неудобно, и все такое. Что ж, при интервальном голодании вы едите реже, но вы можете выбрать любое удобное для себя время. Временных рамок нет. На самом деле это очень легко. График будет очень простой, ведь вы не едите 6 раз в день. Вы едите реже. Так что с графиком будет проще. Лишение себя некоторых углеводов. Есть много альтернатив, заменяющих такие углеводы, как пюре, хлеб, печенье, различные пирожные и так далее. Заменителей так много, что вы не будете чувствовать себя обделенными. Я оставлю ссылку внизу. Я знаю, что вы чувствуете. Когда чего-то нельзя, этого хочется еще сильнее. К тому же, все будет происходить медленно, постепенно. Это не будет потрясением для организма. Вы не будете морить себя голодом. Так точно не будет. Допустим, вам надоело есть одно и то же снова и снова. Для этого и придумали книги рецептов. Их целая куча. В описании есть ссылка на электронные книги рецептов, которые предлагают множество блюд. Это дорого. Нет, на самом деле не очень. Когда вы сократите частоту приемов пищи, суммы в чеке в супермаркете уменьшатся в разы. На этом можно сэкономить 400, даже $600 в месяц. Это совсем недорого. А на сэкономленные деньги можно сосредоточиться на качестве продуктов. Вы не любите зелень. Что ж, вводите ее подкожно. Нет, конечно же, не надо. Пусть кто-то пожует ее за вас, хотя тоже не вариант. Пожалуй, это единственное, что придется сделать через «не хочу». Просто смиритесь с этим. Но на первых порах можете делать кейл-шейк или начните с небольших порций. Думаю, вы втянетесь и сами захотите есть больше зелени. Многие не любят зелень, но, начиная ее употреблять, чувствуют себя намного лучше. В принципе, съедобно. Это небольшой барьер, который нужно преодолеть. Но вам придется есть больше овощей и зелени. Побочные эффекты — кетогрипп, усталость, кетосыпь. Если есть понимание, как правильно действовать, вы изучили вопрос и знаете, что делать, побочных эффектов не будет. Поэтому я советую сначала почитать, получить нужные знания, а не просто делать абы как. Узнайте, как правильно, подготовьтесь, ведь гораздо разумнее и легче подготовить себя к успеху, а не обрекать на провал. Приведу пример. Когда начинаешь кето, теряешь много жидкости. Уходит много жидкости. Водного веса. 5 килограмм водного веса. А затем плато. А с жидкостью выходит много электролитов — калия, натрия. Но калия при этом теряется гораздо больше, чем натрия.
И вы можете почувствовать обезвоживание, и вам посоветуют пить больше воды. И вот вы начинаете пить воду. Представьте, что случится с оставшимися электролитами. Их останется еще меньше. И теперь у нас не просто дефицит калия, а серьезный дефицит калия. И вот у вас судороги в ногах, синдром беспокойных ног, учащается пульс, вы не можете уснуть, сердце колотится. А все потому, что вы не изучили, что будет и как правильно поступать. Как я уже сказал, всего этого можно избежать, если потратить время на литературу и изучить вопрос. Много запретов. На самом деле, запрет один — пустые углеводы и сахар. Но есть альтернативы. Вы не будете чувствовать себя обделенными. Есть диеты, которые будут использовать вашу слабость и убеждать вас. Вы можете сидеть на шоколадной диете, ешьте, что хотите, главное — в меру. И люди верят. Но это не срабатывает. Суть в том, что если вы хотите действенную программу, придется что-то менять. Слишком путано. Опять же, вас сбивает с толку противоречивая информация. Вы ходите по форумам, тут говорят одно, там другое. Возьмите одну программу от одного человека, изучите ее и придерживайтесь этой программы. Не нужно всей этой лишней информации, ведь вы никогда не найдете программу, с которой согласились бы все поголовно. Сколько людей, столько мнений. Итак, вот такое решение я советую. Не уверен, что сработает. Понимаю. Вы уже перепробовали много неэффективных программ. Но суть в том, что вы так и не узнаете, сработает ли что-то, пока не попробуете. Вы должны изменить свои действия. Скажу из личного опыта работы с большим количеством людей на протяжении 29 лет. Программа, которую я представляю, работает. На удивление, хорошо. Это одна из самых эффективных программ, с которыми я когда-либо работал. И я вижу результаты. Так что стисните зубы и попробуйте. Думаю, вы сможете с легкостью ее придерживаться долгое время.